30 мая состоялась очередная 56-я сессия Ирпенского городского совета. Группа депутатов разных политических сил, представленных в Горсовете, предложила внести в повестку дня вопрос о переизбрании секретаря Ирпенского городского совета. Такое решение мотивировалось прошением, под которым подписалось 19 ирпенских депутатов. Однако один из депутатов под давлением свою подпись отозвал, поэтому вопрос не рассматривался. Почему, на вашу думку, не удалось принять решение про первое секретаря? А тому, що, напевно, людина, яка є юристом, яка хоче зробити щось для міста, не потрібна. людина, Не треба, потрібна така людина, яка вийде на сесію з порядком денним і дасть можливість кожному депутату розібратися в цих питаннях. Не 250 питань, в яких ніхто не може розібратися, а навіть секретар ради, який сидить, і ви відчували, і бачили, що питання просто спеціально не хотіли включати в порядок денний, ставити його на голосування. Я вважаю, що це тиск, от і все. За несколько дней до этого в доме депутата Ярослава Месяца, который также числится среди подписавшихся в прошении, правоохранители провели обыск. Коллеги Месяца называют это политической расправой и давлением.